Всем привет, меня зовут Кирилл, и я из города Северодвинска. И у нас открылся сезон охоты за неисправными холодильниками. Сегодня в мою группу ВКонтакте поступил сигнал о том, что где-то за городом появился бешеный неисправный холодильник. Данный холодильник не поддается никакому ремонту, и ни один мастер не смог его продиагностировать. И именно поэтому мы незамедлительно выезжаем. Итак, мы прибыли на место, на предполагаемое место нахождения нашего бешеного холодильника. Сейчас ведем наблюдение, так что громко не разговариваем. Так, я его вижу. Погнали, мастера! Du hast mich. Du hast mich. Ну что ж, очевидно, что с холодильником все в порядке, жизненно важные органы не задеты, поэтому для вас через какое-то мгновение он починится, а для меня в ближайший день работа есть. Всего 3 часа и холодильник как новый. Он будет радовать своих владельцев вновь и вновь. Звоните на этот номер, и я помогу вам с вашим холодильником.